Полейте лук молоком, и ваш доктор останется без работы. Вот почему наши предки, наши дедушки и бабушки редко ходили к врачам. Все потому, что они пользовались проверенным, но, к сожалению, давно забытым способом, который передавали из поколения в поколение. Для этого нам понадобится лук. Его необходимо порезать. Кольцами, кубиками или кусочками значения не имеет. Как вам больше нравится. После этого нарезанный лук высыпаем в кастрюлю и заливаем его молоком, так чтобы лук полностью был покрыт молоком. Затем ставим наш лук на плиту и доводим его до кипения. После того, как наше молоко закипело, оставляем его настояться на 2 часа. После этого наше молоко с луком переливаем в стакан через сито. Для лучшего эффекта добавляем ложечку натурального меда. И все это хорошенько перемешиваем. И мы с вами получили лучшее средство, которое очистит ваши легкие, выведет мокроту и укрепит ваш иммунитет. Обязательно сохраняйте, подписывайтесь. У меня еще 1000 полезных советов.